Есть контакт. Общее мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных конфликтов. Их немного, излагают московские новости. Напоследок заглянем в деловую газету РБК Дейли. По прогнозам аналитиков, в 2014 году темпы роста ВВП Китая могут упасть. Ебаный в рот, блядь. Хорошо, там, где есть радиодача. Охренеть. Так, у меня запись есть. Приедешь? Дурной, что он делает? Боже мой. Так.
Примерно в 500 метрах оттуда расположен, между прочим, центральный офис ГАИ России. Ну, хоть бы там, в радиусе там, 500 метров. Наведите порядок, ребята. Вот интересно, у здания Министерства внутренних дел залеплены номера есть? Нет? Ну, это... Счастливый, жду вас там. Пресс Макио на Red FM только что в столице 1356. Иван Соловьев. Это я. Доброго всем дня. Вы слушаете радиоканал «Новый формат». Программа предназначена для слушателей старше 12 лет. Она сейчас занимается? Блядь, что, а? Ну ты вообще ебать. Вот приехал. Блядь, нет, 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 нет! Урод, ну что ты наделал? Меня-то хоть не зацепили. Нет, вас нет. Вот а то зацепили. Ну, совсем уже что ли не слышно вообще. Да, блядь, фура пошла на бомбу, пиздец. Просто. Блять, пипец. Жесть. Бля. Пиздец. Так, В894Е. Ёба. Блять. Если вам очень хочется выделиться из толпы и проявить свое творческое начало, стоит ожидать интереснее головы. Весело общаясь с приятной компанией, помните, вы можете оказаться в поле чужого интереса. Умное поведение ваших людей. Давай сходим на Михайлова.
Нифига, смотри. И чё, как мы теперь проедем? Юра. Мамочки. Живая, нет? Да. Ой. Потом пацанам там написал, говорит, куда он пробивается, они говорят, что, они говорят, ну переябка. Вот правильно, люди голосовали все еще. Ну все, подводим итоги. 51% у нас зал слабый. Сегодня мы выбирали гандболисток, и 51% наших слушателей проголосовали за Инну Суслин, за лучшего гандболя. Нашим гостевом звании Елена Прекрасная. Вообще красава так. Ёбаный в рот, а. И посмотрите, выйдешь. Максимально прижался, ну, это правда нет. Не зимой было, сейчас прижаться было, ну так. Живые, если Анатольевич нормально? Блядь. Он быстрее, что ли? Ну да.